Мы лечимся при кашле, температуре. 10 возьми. Сразу 10 капсул новамина у нас идет. И как огурчик завтра, потому что на работу он что-то начал чихать, кашлять. Вчера у нас с деревни приехали. Вот ему чай запарили, вот легкое дыхание, тоже травки идут для дыхательных путей, очень классно. Потом 7, 900 у нас ИПАМ, чтобы вот для защиты была. Очищение как бы идет дыхательных путей тоже. Турунды начали делать корнем. Сейчас вот полоскание льбышным обязательно. Сразу уже голос, а то осиплый был. Сейчас уже лучше намного. Через сколько мы? Часа 4 как дома, да, вот начали делать. Уже сейчас лучше. И еще сейчас бульончик, супчик поедим горячий и нормально.